Следующий тип освещения, он у нас уже чуть более современный, и это точечные светильники. Они так же, как и люстры, бывают самые разные. Есть стаканчики, которые выпирают из потолка, и также есть встраиваемые светильники, которые как бы интегрируются внутрь потолочного полотна. Таким образом, что они никаким образом у нас как бы высоту потолка не съедают за счет своей собственной высоты. Вид освещения абсолютно универсальный. Сейчас существует куча таких светильников, есть даже умные, которые коннектятся, например, к Алисе или к различного рода умным выключателям. И, безусловно, их плюс также в минимализме, в общем-то, как и у люстрах. Но здесь минимализм несколько другой. За счет этих светильников у вас на потолке есть буквально точки, которые создают свет, но в то же время за счет их множества в комнате становится действительно светло. Главное, друзья, если вы планируете использовать споты, правильно рассчитать их количество.